Привет, дорогие друзья! Новый год уже не за горами, и я предлагаю сделать новогодние украшения для своего дома самостоятельно. Делать я буду гирлянду на камин и новогодний венок. Для их создания я приобрела две елки из фикс прайс высотой 1,20 м, это на гирлянду, и две елки высотой 70 сантиметров на венок. Елки разбираю на веточки. Делается все очень просто и быстро. Веточки просто примотаны нитью. Нить очень прочная, ее не выбрасываем. Она пригодится нам при сборке. Из одной большой елки получается такое количество разных по размеру веточек. Забегая вперед, скажу, что этого количества мне хватило на половину гирлянды. С гирлянды я как раз и начну. Для ее создания беру вот такую оцинкованную проволоку толщиной 3 мм. Отрезаю 1,5 метра. Приступаю к сборке. Надежно фиксирую нить горячим клеем. И начиная с самых маленьких веточек, приматываю их нитью по 5 штук к проволоке. Нить стараюсь натягивать, периодически закрепляя ее горячим клеем. Так будут веточки крепко и надежно держаться. Чтобы не путаться, я разобрала на веточке одну елку, использовала ее, сделав ровно половину гирлянды, и только потом приступила ко второй. Вторую половину гирлянды я начинаю делать с другого конца проволоки, также начиная от самых маленьких веточек и приближаясь к середине. По центру можно бы было добавить еще веток. Я оставила так, будут еще украшения, и лысой гирлянды точно не останется.
примеряю гирлянду на камин и придаю ей желаемую форму. Нашла вот такой баллончик аэрозольной краски с хром-эффектом. Белый цвет подошел бы лучше, но покупать для пары распылений баллончик краски я не стала. Вот так получилось. Украшать можно чем угодно. Я использовала елочные игрушки, уже имеющиеся у себя. Шишки также слегка сбрызнула аэрозольной краской и приклеила их к гирлянде. А вот цветы из фоамирана делала самостоятельно. Для этого беру такие листы и разрезаю их на прямоугольники 6 на 12 сантиметров. Вырезаю лепестки и, прислоняя к нагретому утюгу, формирую волну. Приклеиваю лепестки друг к другу внахлёст. Центральную часть декорирую полубусиной. Можно оставить так, а можно добавить еще лепестков и приклеить шнур для подвешивания на елку. Приклеиваю получившиеся цветы к гирлянде. Теперь приступаю к созданию новогоднего венка. Для этого из проволоки формирую каркасное кольцо диаметром 50 сантиметров. Принцип сборки абсолютно такой же. Крепко привязываю веточки к каркасному кольцу. Одновременно использую по 5-6 веточек разного размера. Нить фиксирую горячим клеем.
Украшаю игрушками, шишками и цветами. Так, потратив немного времени, можно сделать совсем незатратные новогодние украшения, которые создадут атмосферу праздника в доме. С наступающим Новым годом! Здоровья вам и благополучия!